Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Стрелец. Второй прогноз на декаду, на 10 дней, с 20 по 30 ноября. Давайте узнаем, что скоро случится или скоро произойдет до конца ноября. Что вас ждет, а может быть и чего ждать от внешних событий, как в целом события, обстоятельства повлияют на вас, мои дорогие стрельцы, в эту декаду, а возможно, в каких сферах жизни вам доведется принимать важные решения. Давайте это мы с вами узнаем. Потоковая информация. 3 карты, как 3 знака судьбы. Не задаем вопросом, а позволим картам обозначить, на чем сконцентрировать внимание. Или что будет для вас важно. Открыты двери или закрыты. Это у нас колода 78 дверей. Каковы ключи, чтобы открыть эти двери? Что вам нужно услышать? Первая карта и первый знак судьбы. Второй знак судьбы. Чем придется заниматься или что важно услышать? И что же случится, что произойдет? Как ключевое событие или из водоворота каких-то обстоятельств, что будет самое главное? Что случится или произойдет для стрельцов с 20 и до конца ноября? Неожиданности, вторая карта, или неожиданные события, с чем это будет связано. Может быть, и правда какая-то открывается, вы что-то узнаете, а может быть и глаза наши открываются. Вполне вероятно, у кого-то персона, человек неожиданно появляется или предложение. И к чему это все идет, для чего это все было нужно, давайте тоже с вами узнаем. И далее по основным сферам жизни. Что ждет? Сфера любви, взаимоотношений и личная жизнь. Чего ждать? Сфера финансов. И чего ждать или что ждет вас? Это сфера достижений, договоры, важные встречи, какие-то согласования, контракты, планы ваши, мои дорогие. Итак, первая карта, первый знак судьбы. Семерка кубков, какая-то путаница. С одной стороны, с другой стороны в этой путанице есть то, что неосуществимо. Все же это карта иллюзорного успеха. Не случайно девушка спит, закрытых дверей нет, но это пока не в реальности. С одной стороны, эта карта дает хорошее настроение, приятный отдых, знаете, воодушевление чем-то. Но пока конкретики нет. Может быть, вот вам нужно из вороха ваших планов выудить, да, или вычленить что-то наиболее стоящее, что требует и внимания, одновременно воплощения уже в жизнь, практики какой-то требует. Что это? Да тут решение, тут какой-то выбор. Ну, о чем-то вам нравится думать, я должна сказать. Или если есть этот выбор, тогда есть из чего выбирать, мои дорогие. Но, может быть, это и одно привлекает, и второе привлекает. Может быть, и отношения все-таки кубковые карты. И одно привлекает, и второе тоже вроде интересно. Но чаще все же восьмерка кубков – это тот выбор, который основан на непростой ситуации. Вот мы ищем не просто или делаем выбор, а мы выход еще одновременно ищем. И этот выход, он лежит, ну, может быть, и некоторые процессы подсознания, ментальности, но это в ту сторону, чего мы хотим достичь или чем нам нравится заниматься, потому что мы делаем сердцем этот выбор в первую очередь. Мы на что-то решаемся, но решаемся после того, как что-то решим, мои дорогие. С чем это связано? Может быть, нам карты конкретно не говорят, потому что у каждого свои выборы. Вот интересно, дела, работа, бизнес, откуда к вам приходят деньги, судя по всему. Хотя я могу точно так же допустить у кого-то личная жизнь, но рыцарь жезлов, какая-то неожиданная информация, неожиданное событие. Вот где-то будьте к этому готовы. Может быть, это вам конкретно нужно куда-то поехать. И находясь уже в какой-то местности или находясь в офисе, находясь в каком-то учреждении, у кого что – вы можете узнать новость, которая тоже для кого-то из вас будет как поворотный момент. Потому что, с одной стороны, рыцарь жезлов может и говорить о спонтанности. Вы решили сами, еду, допустим, да, или я пробую, я начинаю какое-то дело. Но тогда карта говорит, будь готов к неожиданностям. Кто знает, я тут вижу, что все равно
будет тот момент, который либо вам приятно чем-то заниматься, либо вы видите перспективу. Вот явно тут перспектива прослеживается. Но, может быть, для вас необходимо в какое-то дело или задумку, мои дорогие стрельцы, именно практики, организации какой-то добавить. И рыцарь жезлов нам говорит, будь готов к неожиданностям, но все же жезлы, как я сказала, дела, работа, бизнес, и карта нас ну, немножко настораживает, не рубить с плеча. Не быть безапелляционным в каких-то своих решениях, ответах. Может быть и так. Потому что мы чего-то не видим. Неожиданность, она нас чаще всего застает врасплох. Может быть, у вас вот будет что-то. Ну, у кого-то это банально как информация. У кого-то из вас, мои дорогие стрельцы, конкретный человек, который приходит на ваш порог. Или не на ваш порог, так на порог, предположим, вашей работы. Но есть тут либо новость, либо какая-то персона, с которой могут быть связаны не просто неожиданности, а для вас это какая-то перезагрузка и вот этот самый выбор или решение и решимость сделать первый шаг. Но это лучше явно, чем вот пятерка, да, нам мечей показывает девушку, ну теперь уже не девушка, но прообраз, как будто девушка пришла, присела на порог в надежде дверь откроется. Она, наверное, думала, ну откроет же когда-то. Но это когда-то не наступило. Она успела состариться, ну и дверь уже заросла плющом. По пятерке мечей все же иногда это карта конфликта, с другой стороны, иногда это карта того конфликта, который закончился уже, или обмана, мои дорогие. Вот если мы говорим именно об этой колоде и карте. То есть верила же кому-то, правда, вот эта девушка? Она же не ожидала, что ее заставят долго ждать. Вот, видимо, есть какая-то такая тема, причем вам знакомая. По пятерке мелкая карта, кстати. Тут наши действия на первый план выходят. Какое-то закончить ожидание. Вот так вот четко говорит карта. То есть, может быть, не ждать того, кто не придет. Или не думать, что какие-то двери, пройдет время, и вот как-то оно само по себе там разберется, или какие-то бонусы появятся, или словно какой-то вопрос, да, как с помощью высших сил сам по себе решится. Нет, вот еще одна карта, которая говорит, что путаницу надо устранить. Недостаток понимания, недостаток может быть не то, что вашего доверия может быть наоборот избыток, или пусть это доверие в свою мечту, но значит мечта требует коррекции, мои дорогие. И если мы действительно чего-то хотим достичь, значит будем корректировать мелкие планы, потому что как будто ждать опасно, ждать нет смысла. Опасность в том, что ты теряешь время. Себя нужно на что-то организовывать. Второй знак судьбы. Ого. Да, это карта трансформации. Карта башня, когда меняется структура, меняется как система даже, да, ведь башня это именно прообраз старой системы. Но я должна сказать, первые карты Таро это было изображение старой тюрьмы, башни, да, где содержались узники. И настолько старая эта башня, что она уже дала трещину, и все равно она с трещиной какое-то время стояла. Но от попадания молнии она разрушается. Разрушается прежний порядок, разрушается какой-то уклад, какая-то система в шаге от того, что она вынуждена трансформироваться. Почему аркан трансформации? Но если мы переложим на конкретику дня, как будто не то, что ждать, а действовать. Действовать, возможно, вам придется, потому что есть такое значение запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда. Успеть как будто, да? И наше состояние эмоциональное, если мы говорим трансформация, тут действительно какая-то неожиданность, внезапность. Мы представляли себе как-то иначе, что будут развиваться события, а нет. Будет так, как вот, наверное, задумано. Это старший аркан, и когда старший аркан, это всегда внешние события и обстоятельства. Вот что-то такое будет, когда ждать не имеет смысла. Верить обещаниям не имеет смысла. Мы можем потерять времени, и, может быть, вот это драгоценное время мы сделали бы что-то по-другому или вообще кардинально другое. Ведь
Мы, по сути дела, освобождаемся, если мы говорим тюрьма, да? Мы успели, вот главный вопрос, мы успели к прежнему состоянию крепко привыкнуть, как прирасти к какому-то предыдущему месту. А может быть, тут время это изменить наступает. И явно тут есть какая-то предпосылка, которая вас словно толкает в спину, может быть. Невидимо вот так вот, да? Или какая-то часть вашей души, мудрость, которая говорит: "И нет, ты, дорогой или дорогая, просидишь тут, а дверь-то вот эта не откроется, потеряешь время". Что это такое? Второй старший аркан, кстати, тоже трансформация и окончание. Все то, что я сейчас сказала, для кого-то имеет значение. И просто у каждого будет касаться чего-то своего. Но в центре какое-то одно решение и решимость. Мы только что об этом говорили. Оно будет. Почему? Мечи– это интеллект, мои дорогие. Это наша ментальность. Это правильное видение рациональной обстановки. И без эмоций какие-то выводы. И вот как будто мы должны найти выход из создавшегося положения, но это будет сопряжено с каким-то выбором. Я тут вижу, решиться придется, потому что внешние обстоятельства для вас складывают завершение чего-то. Но это для вас может быть несколько неожиданно. Давайте посмотрим. Ну, тут посмотрите, третий знак судьбы, десятка пентаклей. Может быть, это у кого-то смена работы. Или на работе, мои дорогие, меняется руководство, новые люди приходят. Или руководитель, новая метла по-новому метет, если мы говорили башня, структура. Был один порядок на работе, теперь другой. У кого-то из вас смена не то что работы, а даже вида деятельности, которая связана с переездом, все же тут просматривается, пусть это не для всех, но у кого-то возможный переезд, может быть, даже с семьей. Пусть это без семьи. Поиск дома, поиск как жилища. Вот тут тоже может быть, где мое место под солнцем, где мое место безопасности, где я могу быть счастливым или счастливой. Вот что-то глобальное у вас здесь как может начинаться, мои дорогие. И очень символично этот период ноября. Я хочу вас пригласить на свой сайт, и коридор возможностей. У меня есть одна статья, вторая статья как раз касается периода до конца 2025 года, и он сопряжен с тем, что нам придется действительно принимать какие-то важные решения, потому что уже ситуация из прошлого нам как будто о себе напоминает и напоминает для того, чтобы мы что-то переделали. Планетарные именно транзиты так складываются. И как и Хирон в Овне, как у нас и Нептун в ретро-движении, еще одновременно Уран в обратном движении, последний заход Урана в Телец, и это все вопросы благополучия. Десятка пентаклей– это где-то благополучие. Это и дом, это и наши близкие, как бы домочадцы, или кого мы впускаем в наш дом, будем говорить, мое ближайшее окружение. Может быть, где-то и более глобально, потому что у нас время строить правильные социальные связи. Особенно до конца года, ну еще пару месяцев в 26-м году тоже. Потому что от того, как мы выстраиваем эти связи, мы для себя как новый горизонт открываем. Примите это к сведению. Вот есть что-то, что вы можете оставить, да, вот семерка кубков мы говорим, ну о чем, сон какой-то, пятерка ожидания. Но вот это должно завершиться, потому что уже предпосылки, как в пространстве, незримо, совершенно другие энергии, которые вас перенастраивают на новый лад. Так что же случится или произойдет? Вы знаете, для кого-то ведь банально решение вопросов именно семейных, личной жизни, любовной истории, вопросы, связанные с вашими детьми. И именно прогресс. У вас два прекрасных аркана. Десятка пентаклей и десятка кубков. Взаимопонимание– это счастье, по сути дела, когда нас и понимают, когда нас принимают такими, какие мы есть. Но, может быть, какое-то важное решение вы будете принимать по части личной жизни, дома, да, или обустройство своего быта, или какая-то, ну, как знаете, трансформация, которая касается именно вашего места пребывания и ближайшего круга, с кем вы общаетесь, или тех, кто вам дорог.
Потому что по десятке чаш, что случится? Тут именно событие. Вообще, должна сказать, со знаком плюс, очень добрая карта. Тут, знаете, как пространство вам помогает быть счастливым. И я должна сказать, что для вас-то и сам по себе период, он со знаком плюс, такой вот увесистый. Но еще и продолжение следует за ходом на 2026. Но ведь вот важные решения, их не отнимешь. Мы можем сказать: нет, я подожду, да, и не выйти вот из этого пространства возле этой закрытой двери, которая и не открылась прежде, и не откроется после. Нам говорят о завершении. Мы как будто теряем время. Но и если мы ринулись бы с места в карьер с учетом семерки кубков, эта карта, повторяюсь, иллюзии, но непродуманные шаги, они были бы тоже ошибочные. Неожиданности. Еще одна восьмерка чаш. Вам действительно как или выход, или выбор. Вот тут у кого чего касается, и в этой колоде это личная жизнь. Вы для себя, видимо, будете определять вопросы именно с вашим окружением, мои дорогие. Каким-то образом, может быть, и дела дома, может быть, дела работы. У кого-то даже работа на дому, да, или удаленная работа. Но здесь еще тема, кто со мной, а кто не со мной. Вот вам нужно разобраться именно в межличностных каких-то отношениях. И в неожиданностях вы можете услышать новость о том, что человек собирается куда-то ехать. Я такое могу допустить. А я могу предположить, нам ведь карты не говорят, мы можем находиться с любой позиции. Два персонажа у нас. Мы можем быть этой девушкой, которая говорит: пошел, вот и иди. Но мы можем быть этим мужчиной, который развернулся, по-английски уходит. Ну, давайте узнаем. Может быть, это какая-то прежняя, мои дорогие, была история, которая завершилась, а теперь к вам возвращается, завершилась в каком-то контексте, но не на 100%. Это может быть какой-то незакрытый гештальт, который вам придется закрывать теперь. Но, знаете, по девятке пентаклей я тут вижу, что действительно вопросы дома. И двери вот вы сами как будто открываете, мои дорогие. Да и в этой-то колоде, да, вот единственная дверь закрытая, это пятерка. Пятерка мечей. Когда мы сами на что-то согласились. В остальных картах дверей открытых нет. И даже в карте две карты трансформации. Да, сложноваты, но ведь тоже дверей закрытых нет. Перед вами как пространство открывает дороги. Но на что вы решитесь, мои дорогие? И как вы это сделаете? Как вы взаимодействуете с некоторыми персонами? От этого, может быть, будет зависеть финансовое состояние. Но, может быть, для кого-то из вас этот выбор и неожиданности, как возможность сменить работу и увеличить свой финансовый доход. Кто-то из вас по восьмерке, именно с учетом девятка пентаклей, как неожиданность, неожиданное решение: я ищу другую работу. Или я уже нашла и перехожу. Опять же, карта выбора, старший аркан, влюбленные. Но, видимо, даже пусть это вопросы финансов, они перекликаются и с вопросами пары, семьи, взаимоотношений. Карта влюбленная, старший аркан, говорит: сепарация, разделение – это только иллюзия. Договариваться, мои дорогие, вам с кем-то придется. А у кого-то купля-продажа, недвижимость. И дважды будьте дипломатами и будьте готовы к компромиссу. Вот у кого, кстати, купля-продажа, вам тут придется либо пересмотреть что-то по цене, иначе, ну, как сделка может сорваться. И вы можете потом пожалеть. Ну, пусть это не для всех, поэтому максимально как-то будьте гибче и мудрее, если у кого это проигрывается. Все-таки неожиданности здесь у кого что. Так, что прояснится для вас, да, к чему все идет? Вот это да. Еще один аркан влюбленные, мои дорогие. И это у нас получается, я достала карту пояснения на колоде 78 дверей. Я сказала, двери открываете вы. И у нас выпала шестерка. 6 точнее. Вообще число 6 это карта победа. Но имеется в виду победа, или мы можем осуществить что-то для себя очень знаковое, когда можем считать, что это наша победа в каком-то вопросе.
Почему я и сказала, если у кого-то стоят вопросы купли-продажи, недвижимости, или когда вам приходится, пусть по другим даже темам, договариваться. Вы можете, будьте внимательны, потому что человек, правда, если прежние договоренности были, ну, может быть, неосторожное слово, или как-то вы тут можете оказаться в такой ситуации, что дипломатом-то быть стоит, потому что тут, ну, можно все-таки с учетом девятки пентаклей какой-то вопрос решить, это точно, и остаться и довольным, и счастливым, но и выбор-то все же есть. И вот колесо года, опять нам снова про этот выбор. Вот интересно, у вас выбор или выход из создавшегося положения? У вас на протяжении, да, наверное, с первой карты, мои дорогие. Победа, как будто она, вот знаете, вот она у вас уже на пороге. Вот какая-то победа спешит на ваш порог, так и хочется сказать. Но она такая зыбко непонятная. Это если начни настаивать, ничего не получишь. Потому что договариваться опять же придется. Но надо же, вот так совпали карты. А для кого-то из вас восстановление отношений, кстати. И может этот период до конца года для нас быть как некоторое дежавю в отношениях, потому что пусть мы не будем развивать отношения так, как прежде, но остались нерешенные вопросы. И худой мир лучше доброй ссоры. Поэтому готовность к компромиссу, готовность организовать свою жизнь по-другому, провзаимодействовать с тем, что мы имеем в сегодняшний день, и не жить иллюзиям, что завтра будет лучше. Завтра мы строим сегодня, прямо сейчас. Сфера любви, личной жизни. Может быть, какое-то ожидание. Иногда по семерке пентаклей мы ждем документов. И мы не можем преодолеть этот регламент. Он не от нас зависит, не нами прописан. Очень часто эта карта говорит, что, ну, в принципе, мы смотрим даже, мои дорогие стрельцы, 10 дней не такой большой срок, поэтому, ну, вот как оно идет, так оно идет. Но, может быть, вот какая-то заминка я все-таки допускаю, с чем это связано. Да, именно регламент. У кого-то, может быть, вопросы, связанные с судом. Все-таки аркан правосудия. У других это будут все равно какие-то договоренности. Есть темы, бумаги важные, соглашения, важные встречи. Где-то карта говорит, прописывай на бумаге, да? Или узнавай, стрелец, как в отношении тебя работает закон. Не должно быть никаких иллюзий. Прежде чем ты на что-то согласишься, ты должен понимать, каково продолжение для тебя следует. Вообще, это карта кармы, мои дорогие. Пусть не в этой колоде, но тем не менее, мы ведь всегда говорим, как аукнется, так и откликнется. Если прежде мы сделали что-то хорошо, то нам, как Вселенная, помогает, пусть руками других людей, но вы действительно какой-то вопрос можете решить. Но точно так же нам могут вернуть вот какие-то нерешенные темы, чтобы мы именно теперь, перед тем, как вступим в это будущее. А что я имею в виду? Вот сейчас у нас может быть как до конца года, еще и до конца января. У меня на другом канале Таро Инспирационный есть видео именно до конца января с учетом планетарных транзитов. Вот у нас будет такой коридор, мои дорогие, когда мы как раз с прошлым должны все расставить по местам. И может быть вот это время вы где-то будете заниматься этим. И у кого-то это межличностные отношения, у кого-то это будут даже вопросы дома, жилья, жилплощади и где-то согласование. Куда я иду, по сути дела? Что я оставляю за спиной и что будет дальше? Вот какие-то такие вопросы на более глобальном уровне вам придется решать. И учиться. Принцесса Пентакли – прилежная ученица. И Пентакли – это деньги. Для кого-то из вас освоение новых навыков, как скиллы, да, может быть, это как ремесло. Для кого-то из вас, мои дорогие стрельцы, освоение или новая работа, или работа под новым началом, с какими-то видоизмененными обстоятельствами, графиками, но мы здесь все-таки учимся. Есть элемент, может быть, для кого-то, для денег именно необходимо изучить какой-то ресурс или понимать, как работает сама система финансовая, понимать, может быть, даже изучить. Мы цифровизации, наверное, все человечество готовится. Да, это не произойдет буквально завтра, это понятно. Но, может быть, мы где-то пролоббируем, мы слабоваты в этой теме, и нам как раз это нужно изучить, как же это работает все. То тут нет какого-то прежнего опыта. Тут как будто жизнь по части финансов может быть с чистого листа. И это не конкретно эквивалент денег или какой-то кэш,
а то, что это нужно адаптировать себя к тому, что идет на ваш порог. Перемены идут, нам об этом сказали. Может быть, себя как бы увидеть несколько иначе в меняющихся условиях, и это для кого-то может даже означать договоренности какие-то вам придется как будто по-новому проходить, учиться договариваться, и это будет иметь смысл буквально для денег. По крайней мере, по этой карте идут материальные перспективы, поэтому ну вот перекладывайте на себя ваши достижения. Ну, какие-то достижения уже как прошлые победы, может быть, в работе. Вот правда, у кого-то могут быть перемены в работе. И перемены, когда сама работа меняется, вид деятельности меняется. Или меняется, раньше вы ходили в офис, теперь вы будете работать удаленно или как-то наоборот. Но как будто, знаете, наши заслуги теперь не имеют значения. Мы смотрим на достижения, десятка мечей, закрываем в прошлое дверь. И как бы, может быть, кому-то не обидно это было слышать, но это может быть камнем преткновения, когда мы можем думать, мы это заслужили, а этого никто не хочет видеть. Тут действительно как учиться нужно. Может быть, это устанавливать новые контакты, вам придется устанавливать какие-то новые связи. Нам может это не нравиться, кстати. Но как будто карта говорит, не теряй времени даром. Прошлое не имеет смысла. Если у кого-то из вас нет вот таких глобальных, да, моментов, как вы сами ничего не хотите менять, тут все равно карта говорит, внешняя обстановка, она тебя вынуждает так или иначе перестраиваться. И, может быть, это руководитель на работе поменялся, у кого-то даже так банально. И приходит новый человек, новая метла, мы говорим по-новому, метет, и вы не знаете, что ожидать от нового человека. И вам как придется, ну, доказывать свою ресурсность в том, что вы профессионал, в том, что вы в каком-то деле, в своей профессии вы эксперт. И не на основе того, что вы уже когда-то совершили так со знаком плюс, а как будто это все заново. Ну вот как учиться жить по-новому, в новых условиях. Но для вас это будет означать деньги. Будьте гибче, мои дорогие. Здесь как раз может быть новый человек, который, да, он где-то будет консерватор. Это, кстати, карта может и о вас говорить, о консерватизме, который вам очень сложно преодолеть, потому что мы к чему-то привыкли. Мы думали, что так будет всегда. А карта нам говорит десятка мечей. Нет, что-то завершается. Еще одна пятерка. У вас выбор будет и по части достижений тоже. Действительно, тут достижения, из которых складывается финансовая какая-то история. Но еще и по личной жизни. Вот какой-то многогранный, мне хочется сказать, выбор. И как точка нового отчета, надо понимать, что это есть где-то точка невозврата. Мы не можем вернуть то, что мы считали, ну, как совершенно незыблемым. Ну, и не случайно все-таки даже как система какая-то меняется. У кого-то приказы на работе меняются, у кого-то меняется составляющая очень важная по части личной жизни. Идти в ногу со временем, мои дорогие. Принимать важные решения. Наверное, и быть дипломатом, быть гибче. Но, может, не один выбор, а два, мои дорогие, выбора. Ведь очень символично, смотрите. Десятка чаш, да, карта счастья, карта радости. Но делают карты дважды акцент, потому что у нас две восьмерки кубков. И еще и одновременно у нас с вами как бы две карты, да, из разных колод аркана влюбленные. Очень интересно, я буду благодарна вашим комментариям, мои дорогие стрельцы, что это такое. Ну, может быть, в конце декабря, вы же сейчас еще пока не видите, как тут это дело повернется, правда, или в январе. Найдите минутку, вернитесь, напишите, мне будет очень интересно, как эти карты в реальной жизни проигрались для вас. Подписывайтесь на мой канал, оставайтесь со мной и будьте счастливы, будьте любимы всегда.